Всем доброго дня. Зробили трохи ножів. Так. Сейчас я покажу первые вильные. Номер для замовлення 098-433-18-53. Кому что цикаво, пишите. Так, Такий. цена 3700. 3700. Нужный шкира 4 мм, двойной подвес. Зараза, перчатку брат, то я на ТикТок снимал, там надо в перчатках. Шкира тут оплотная, 4 мм, все проклеено, прошито. Такой ножичек. Сталька Х12МФ, 60 удельниц твердость, должина 120, ширина клинка 27, толщина 3. Рукоять такой же, 100... что... По-моєму, 120. Да. Рукоять 120 болстер, латунь, проставка Мікарта. І такий кап кле руків'я анатомічне. Ну, в руці. Ну, реально дуже зручно. Хто, хто знає, хто користувався моїми ножами. Даже, ну, Хто не користується, такі. а така форма, форма руки в анатомічна руці лежить як летає. Ціна 3700 ці ножа с ножнами. Так, це свободний. Следующий такой свободный. Такие ножны, прошитые синей ниткой, проклеенные все. Ножны шкира 4 мм. Цена 3700 мм. такой, что уже на 120, мм. ширина, ширина 30 мм. Толщина 30, мм. клинок, рукоять 125, мм. сталь 95, х 18 тем, мм. 60 тудениц твердость. Больстер латунь, проставка Микарта и стабилизованный ясень, також анатомичный руки. Такие ножичек, друзья. Робим, робим скрины на номер, кидаем, кому цікаво скрин робим. Номер есть там вайбер, Telegram, WhatsApp. короче, все есть, кидаем. Так, дальше поехали. Такой ножичек, також с ножнами, ножны цепить, замовлення. цена також 3700, тут а 95х18 тем 61 твердис тут должна 120 ширина 30 рукоять мареный дуб рукоять 125 больстер латунь проставка микарта також анатомичная ничего тут нема ну он схожий с прошлым ножом но просто мареный дуб и такие ножны такие ножны с такими Д ножнами с двойным подвесом. Так, и наступный ниш сталька х 12 мф 61 твердость, должина. Тут 110, ширина, ширина 24. Да, 24, толщина 3. Рукоять стабилизованный ясень. Рукоять 115. Боль стрелатунь, проставки микарта. Да, на всех ножах темлячная трубка латунка. Латунь. Цена 2500. 2500 с ножнами Целого ножа. Ребят, все цены, все, что я называю, ну, не пиздец, уже неоднократно комментировал, мне все цена идет с ножнами. То есть, нема такого там, вы вот спрашиваете, а ножны сколько стоит? Не, у меня, если я называю, допустим, 2500, это вот все, это комплект, вот нож с ножнами, двойной подвес такой, так что... Кому интересно, пишем є два вільних, а також можем пить замовлення сталь. Не пишите, что ты только все основные стали, с якими я работаю. Допустим, Х12, 95, это такой средний бюджетный, ну, я... не бюджетный, но средний вариант стали. А остальные все, порошковые, любой стали можно сделать, любой, всю, что можно В Україні придбати будь-якої стали можна зробити ніж. Так що кому що цікаво, можемо під замовлення зробити. 098 433 1853. Номер для замовлення. Вайбер, WhatsApp Телеграм. Все є. Пишемо. Всім дякую, всім гарного дня.